едет. Посмотри на хромой-то, на кобыле, это наши сковари. Сковари, народ потешный, едут с ярмарки домой. Кто раздетый, кто разутый, кто с разбитой головой. Сыграйте мне такого сковаря потешного, чтобы брюхо не болело у меня у грешного. Вы сыграйте мне такого, чтобы ноги дрыгали, чтобы всякие сопленосы перед нам не прыгали. Ой, поломаться, поломаться, поломаться хочется, а сказать-то и по правде, и подраться хочется. Это чей там паренек выдает коленца, не досталось бы ему осиного поленца. На гулянку собирался, батька сунул пятачок, мамка на ухо шепнула, не напейся, дурачок. Я отчаянным родился и ничем не дорожу, если голову полено привяжу. Ломаюсь, я сгибаюсь, скажу, что нездоров. Принесите мне пол-литра, и не надо докторов. Мы в гробу довыдали, кто нас пьяницей назвал. На свои мы деньги пили, нам никто не подавал. Меня били, колотили, все по глазу норовили. Угадай, по плечу, я стою и хохочу. Ой, не все же с горем плакать, ой, не все же мне тужить. Дайте маленькое времечко веселому побыть. Русы-косы, мы с товарищем дрались. Ой, товарищ мой орел, да чего ж меня довел? Довел до леса темного, до домика казенного.